Бог призывает нас ходить в духе каждый день. Библия говорит, что ходящий в духе, то угождает плоти, не может Богу угождать. Аминь. Мы хотим ходить в духе, потому что только в духе Бог обитает. Только в духе Бог живет. Только в духе можно найти Бога. Только в духе можно получить дары Духа Святого. Только в духе можно одеть помазание. Только в духе можно почувствовать Бога. Только в духе можно видеть Его. Только в духе можно ощущать Его чудодейственной силой. Только в духе. В духе Бог действует и двигается. Он говорит, что Он призвал нас, освободил нас от господства плоти и помышления уме. Он призвал нас от царства тьмы, где Господь за именно это. Но Он призвал нас царства света, там, где Господь говорит Дух Божий, чтобы мы были водимым Духом Его. Ибо всяким водимым Духом Святым, они суть сыновья, или сыны Божьи. Аллилуйя. Поэтому мы хотим быть сыновьями. И поэтому, если вы не научитесь быть духом молитвы, вы не сможете быть духом в жизни. В обыкновенной жизни, обыденной жизни. Вы не сможете быть в духе, если вы не научитесь быть духом молитвы. Вы не сможете быть в духе, когда вы один в комнате, когда искушение всякие мысли атакует вас. Вы не сможете выйти из этого. Вы просто находите себя в таком подавленном состоянии. Потому что вы не привыкли жить в духе. Именно когда вы расслабливаетесь от духа, когда плоть господствует. Но мы не хотим дать место плоти. Мы не хотим, чтобы плоть господствовала даже не на один день. Поэтому мы всегда хотим быть в духе. Мы знаем, что в духе Святом, это есть то место, где дьявол не может нас найти. Он не может найти нас там, потому что мы постоянно общаемся в духе. Почему люди падают? Они падают именно тогда, когда они не бодрствуют, когда они отступили от духа, когда они в духе в это время, тогда дьявол дает. Но когда ты будешь в духе, когда ты ходишь в духе, твой дух живет, твой дух бодрствует, твой дух живет. Он не спит, он не выходит на каникулы, он бодрствует. Вот тогда ты горячий во все время. Вот тогда ты побеждаешь всякие обстоятельства. Вот тогда ты можешь прогонять дьявола в любое время. Тебе не надо идти поститься 7 дней, или 7 недель, или 40 дней. Тебе надо просто быть в духе. Вот там сила, вот там способность, вот там все необходимое, чтобы жить победоносную христианскую жизнь. Поэтому мы с вами будем в духе. Мы есть церковь снова веры. Мы есть семья Божья. Поэтому мы будем ходить вместе с Духом Божьим. Мы не хотим, чтобы половина из вас была в плоти, или чтобы еще одна половина была водимым своим интеллектом и жили только своей душою. Нет. Нам не надо ни душа интеллектуальная, ни душу. Нам не надо ни плоть. Нам надо просто быть в духе. Духе Божьим. Двигаться с Ним. Ходить с Ним. И угождать Ему там. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому пробивайте в духе. Лучший способ войти в дух. Это не просто молиться еле-еле. За это время ты думаешь о чем-то другом. Но когда ты начинаешь молиться всей силой, всей крепостью, твой разум не находит время думать о третьем, о четвертом, потому что вся твоя энергия, все твое сердце концентрировано в этом духе, в этой молитве. Поэтому ты не начинаешь думать, а ты дома, или ты в Крыму, или в Москве в это время, или с внучкой в это время, или с женой в это время, или с подругой в это время. Ты не начинаешь это делать, потому что ты весь в духе. Не только твой дух в духе, но твоя плоть в духе. Твой разум тоже в духе. Ведь ты весь Богом. Вот ты побеждаешь таким образом. Поэтому мы хотим научить вас, если есть церковь, если есть лидеры церкви, или будущие лидеры церкви, быть постоянно в духе. Научиться побеждать в духе. Аллилуйя. Потому что плоть всегда желает противного духа. Когда-нибудь вы чувствовали слабость в плоти, поймите, что это противно, это вот то, что твой дух хочет. Когда ты чувствуешь слабость физически, плоть, это тебе говорит, ты слабый. Это дух хочет, чтобы ты был сильным в это время. Потому что плоть всегда желает противного, а вот то, что дух желает. Всякое время, когда ты начинаешь чувствовать слабость, знаешь, что именно тогда тебе надо молиться в духе. Сильно, сильно, сильно. Потому что плоть желает противного. Когда ты начинаешь расслабиться, ты говоришь, я не знаю, что делать. Именно тогда войди в дух. Потому что дух всегда хочет в это время бодрствовать и быть сильным. Плоть всегда противостоит твоему духу. Поэтому, когда ты начинаешь ощущать воздействие плоти или ума, начни просто выйти в духовную сферу и начни высвобождать силу в духе. Аллилуйя. Аллилуйя. Напишите, пожалуйста, помазание Святого Духа и руководитель. Помазание Святого Духа и руководитель. Кто из вас знает, что такое помазание?
как раз. Первый пункт, первый, чего надо, чтобы получить помазание, это дисциплина. Не все равно, какое призвание у тебя есть. Если ты не сможешь дисциплинировать твою плоть, дисциплинировать себя, дисциплинировать свою душу, свои мысли, свой ум, даже если ты будешь помазан как апостол Павел, ты на следующий день упадешь на землю, как Самсон. Какая бы ни была помазание или призвание у человека, какой бы великим ты ни казался, сколько бы людей не получили исцеление, когда ты молишься, или сколько бы людей ты не привлек к Богу, если ты не умеешь дисциплинировать себя, ты упадешь так, что все эти люди, которые ты привлек к Богу, они будут сами жалеть тебя. Дисциплина очень важна. И мы знаем, что такое помазание. Помазание так важно, что это то же самое, что человек, это то же самое, как писатель, который говорит, что он писатель, у него нет ручки или чернила. Ну, конечно, сейчас компьютер есть. Это другое дело. Это то же самое, как фермер, у кого нету нож, да, или что-то цеп, и это, чтобы делать работы. Это, если у вас нет помазания Духа Святого, вы не готовы, чтобы выполнить Божью работу. Поймите, что Божья работа мы можем делать только Божьей силой. Амин? Мы можем выполнять Божью работу только Божьими способами, только Божьей силой, и его сила называется помазание Духа Святого. Без помазания Духа Святого мы не можем ничего успешно делать для Бога. Вы слышите меня? Если вы планируете когда-нибудь делать что-то для Бога, не начните, пока вы не уверены, что у вас есть помазание Духа Святого. То есть, что присутствие Духа Святого с вами, что его способность на вас не стоит начинать. Ничего делать для Бога без его силы. Но кого Бог призывает, того Он помазывает. Но когда Он помазывает тебя, это уже твое дело сохранить это помазание. И ты сможешь это делать только через дисциплину. И мы будем рассматривать разные способы, как вы можете сохранить свое помазание, но вы увидите, что во всех этих пунктах это вам надо дисциплина, чтобы это все делать. Вы скажете, но я уже крещен Духом Святым. Это еще не есть помазание. Да, это есть помазание, Дух Святой сам есть помазание. Но это его просто личность. Но помазание Духа Святого это, как можно вам говорить, проявленное присутствие Духа Святого. Его проявленное присутствие. Он не просто присутствует, но он проявляет его присутствие. Допустим, Бог везде есть, правда? Бог везде есть. Но почему мы не видим, что Бог действует, или работает, или делает какие-то чудеса там, где-то, допустим, в Гуме или в Суме. Не в Суме, да, в Суме или на Украине. Почему мы не видим, что там люди исцеляются, вот люди так хорошо, прощение грехов там идет. А Бог там есть или нет? Есть Бог там. Бог везде сущий. Но люди, которые его не знают, и даже люди, которые его знают, если они не знают этот факт, они не почувствуют никогда, что Бог там есть. Почему? Очень просто. Потому что его проявленное присутствие там нету. Он там присутствует как Дух. Но его явление там нету. Явление его силы там нету. Явление его, проявление его нету там. Проявление Божьего присутствия. Проявление Божье мы назовем помазание. То есть мы видим действие, проявление Духа Святого. Допустим, давайте посмотрим от Луки 5:17. Здесь написано. В один день, когда он учил, и сидели тут фарисеи и законоучители, пришедшие из всех мест Галилеи, и Иудеи, и из Иерусалима. И сила Господня являлась в исцелении больных. Здесь написано, что присутствие религиозное, всякие религиозные люди там. Это как православная церковь у нас сейчас, в синагоге, да? И однажды, когда Иисус учил, там сидели фарисеи, знаете, фарисеи, да? Законники. Там сидели законоучители, там сидели все другие иудеи, которые приехали из Галилеи, из Иерусалима,
Иудеи. И Библия говорит, пока Иисус Христос учил, то есть не все время, но пока Иисус Христос учил, Бог говорит, что и сила Господня являлась. Являлась. Это значит, не являлась, если являлась, значит появилась, да? Значит, стало видно всем. Стало очевидно. Не то, что когда Иисус Христос там был, или только что Он начал учить, или когда Он не учил, не то, что сила Божья там не присутствовала. Сила Божья там была все равно. Амин? Потому что, в конце концов, куда Иисус идет, там тоже Его помазание с Ним. Потому что там, куда Иисус идет, там Бог с Ним. Но эта сила не была проявлена. Но когда Иисус начал учить, потому что вера приходит от слышания, так? Это с одной стороны, и потому что слово, само слово помазание. Потому что слово Божье несет помазание. И пока Иисус учил, это помазание, это Дух Святой, это есть, Дух Святой есть помазание. Потому что вы помните, первое послание Иоанна 5 глава, там, по-моему, 27 стих или 17 стих говорится о том, что вы имеете это помазание, потому что Он живет в вас. Вы не нуждаетесь, чтобы кто-то у вас учил и так далее. Вы помните это? Что вы имеете это помазание в вас. Это 5 глава 1 Иоанна. То есть, это помазание обозначает Дух Святой. Но Дух Святой, который имеет силу Божию, не проявилась, пока Бог Иисус Христос не начал учить. Вот, проявление. Поэтому написано, что пока Он учил, Дух Святой явился в исцелении. Когда мы прославляем Бога, Бог, просто Его присутствие. Он был здесь все время, но Его присутствие просто является. Он проявляется. Поэтому очень важно, чтобы мы с вами всегда были в общении, твердое общение с Иисусом Христом и с Духом Святым. Потому что когда вы в общении с Ним, постоянно общение с Ним, тогда вы можете доверяться на то, что когда нужно будет. Потому что Он говорит, я буду с вами до конца земли, да? Когда нужно будет, вы будете уверены, что Он вас не подведет. Но потому что там присутствовали и еще законоучители и фарисеи. Аминь. Фарисеи и законоучители, они тоже учат Слово Божие. То же самое слово, которое Иисус учил, они тоже учат. Но нет помазания там. Люди не появляется сила Божья. Почему? Потому что они не были в тесном и хорошем отношении с Духом Святым. Когда Дух Святой доверяет вас, когда вы уже провели, вы уже заработали это помазание именно один на один с Ним, в комнате, тогда вам не нужно. Но зато вы знаете, что когда вы выйдете наружу, что это понадобится, и вы уверены, что Он проявит себя. Вы знаете, без помазания Духа, это такая чудесная вещь, такая приятная вещь. Это без помазания Духа Святого, допустим, я бы ушел со служения. Без помазания я не буду проповедовать, я не могу. Без помазания, если Духа Святого там не будет, если Его проявление там не будет, даже если не будет исцеления, не обязательно, видите, там написано, что сила Божья проявилась, чтобы исцелять, на исцеление баны. Это было на исцеление баны. Но сила Божья проявляется по-разному. Это может быть на исцеление баны, это может быть на очищение церкви, это может быть на укрепление верующих, это может быть на прославление, это может быть на разные вещи. Но самое главное, чтобы помазание было. Дорогие мои, когда вы наполнены помазанием Божьим, даже когда вас бьют и убивают, вы защищены, вы покрыты. Вы не чувствуете боли. Но вы можете физически чувствовать боли, но это вам не страшно. Когда вы помазание Бога, вы знаете, как я ощущаю. Я чувствую, что это не просто Sunday говорю. Да, помазание зависит от помазания разное время от времени. И меняется тоже. И больше, может быть, меньше иногда. Но когда ты помазание Божие, ты Бога человек, можно сказать. Ты не просто человек. Ты не просто кто-то. Ты говоришь сейчас как сосуда Божий. Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Марка. 1 главу, 22 стих. 21 стиха. Давайте начнем 21 стиха. И приходят в Капернаум. И скорее в субботу вошел Он в синагогу и учил. И дивились Его учению. Ибо Он учил их, как власть имеющий, а не как книжники. Вы слышали? Книжники учили в синагоге. Там же в синагоге там.
Иисус Христос учил в том же самом месте, на этом самом месте, в том же синагоге, так? И люди видели разницу. Я вам скажу что-то. То, что происходит разницу между проповедями и словами служителей, это не риторики, это не ораторское искусство. Это даже не знание или прекрасное владение языком. Это не литература или учебы, или интеллектуализм. Это не жесты, это не крики. Помазание. Это есть то, что производит разницу между проповедью и проповедью. Дорогие мои, вы можете иметь два человека, которые говорят одинаковые, которые делают жесты одинаковые, которые говорят точно такое же самое слово. Вы можете найти два проповедника. Один говорит так, то же самые слова, то же самые жесты и так далее, то же самые крики, голос. И другой говорит то же самое. Но один, ты еле-еле дослушиваешь до конца. Ты, может быть, спишь, или ты уже хотел выбежать из зала. То же самые слова говорят. Не то, что это может быть важно, более важную тему говорит, или это менее важно. Нет, то же самая тема. Даже то же самые слова. Но другой говорит, ты слушай, открытым ртом слушаешь. Что производит разницу? Дорогие мои, это называется помазание. Вы можете найти человека, который закончил все колледжи мира. Теологический колледж. И все колледжи, все школы. И его поставили на сцену. И у него есть огромное знание, багаж. И вы найдете, да, провинциального какого-то колхозника, который уверовал, но который горит огнем Духа Святого. Этот человек сделает все его знание, он покрутит все для вас. Он выложит все вам. Интеллектуально все красиво, даже в хорошем таком пакете. В хорошем пакете, так, все аккуратно покрыто. Но человек, который с колхоза, он же не знает все это. Он говорит, так говорит Господь. И как электричество действует. Вау, вам приятно. Вам хорошо слышать. Вау, он не грамотный. Но какие слова, ой-ой-ой, какие слова. Что это? Это называется помазание Духа Святого. Вы можете найти человека, который очень эмоционально проповедует. Все делает. Кричит, бежит, скамейки на скамейки, как я, склона. Но без помазания Духа Святого. Он сделает все то, что он делает, и вы уйдете из зала обиженными. Даже на него. Обиженными. Не то, что интересно. Обиженными. Но придет другой человек, который только за кафедром проповедует, стоит, даже руку не поднимает. Даже не то, что руку не поднимает, он даже считает, прямо считает. Так говорит Господь, вы знаете, надо быть христианинами хорошими. Надо быть. Но если на него помазания Духа Святого, ты не будешь смеяться, дорогой мой. Ты будешь слышать, не только открытыми ушами, но открытыми ртами, носами, всеми остальными. Что происходит? Разница. Это называется помазание. Это такое мощное оружие. Без него нельзя даже... Я не хотел бы говорить ни одно слово. Но я хотел бы, чтобы каждое слово, которое я говорю, всякий раз, когда я говорю, чтобы это было как прямо с трона Божия. Есть одна женщина, я сейчас изучаю украинский язык. Не просто пример, я хочу вам привести. И русский язык параллельно. Я хочу усовершенствовать свой русский язык. И хочу изучать тоже украинский язык. Украинский язык, да, так говорят. Короче, у меня учительница, она тоже ходит на церковь, и она говорит, но я не знаю, что, как с вами работать. Потому что, когда вы говорите так, вы делаете объявления или какие-то, вы говорите просто так, да, что у вас очень много ошибок. Просто прямо нельзя слышать. Но когда вы начинаете проповедовать помазание, то все отлично вдруг, все вам происходит. Не может быть грамматически не отлично, но для нее все отлично. Она уже воспринимает все уже отлично. Но может быть, тоже самими словами. Но когда помазание идет с этим, вау. Ты даже не замечаешь ошибки, дорогой мой. Ты только принимаешь место. Всем. Твой дух кормит в это время.
Вы можете найти человека, я говорю, что который очень эмоциональный, без помазания, вы только вам очень плевать на него. Но если вы найдете вы можете таким же образом найти эмоционального человека, который исполнит помазание Духом Святого. Вы знаете, что вы почувствуете? Даже когда он поднимает его руку и так далее, даже вам понравится, что он делает это. Даже его походка для вас будет похожа на помазание. Даже когда он кричит, это будет помазание. Даже когда он прыгает, вам это будет даже нравиться. Что это не то действие, не само действие вам нравится. Вы понимаете меня? Не само действие, потому что любой человек пойдет туда и начнет прыгать. Что с ним? Вам можно забить его. Но когда человек, который исполнит 10 больше, помазание, когда он поднимает руку, так, вся помазание, сила Бога там. Когда он это делает, сила Бога там. Когда он смотрит на вас, вам интересно смотреть на него. Когда он поднимает даже ноги, вам интересно, вы хотите еще увидеть. Почему? Потому что человек покрытый невидимым одеянием слева. Дорогие мои, есть одеяло, есть покрывало, которое покрывает помазанника. Дорогие мои, у вас не может быть ничего дороже после спасения, чем помазание Духа Святого. О, вам надо помазание Духа Святого. Очень много проповедуют сегодня, очень многие говорят сегодня. Но когда я понял это, я видел себя, что сколько проповедников в мире, наверное, тысячи. Я говорю, Боже мой, для меня, когда не найдется, точно не найдется. Когда Бог мне показал, я видел, что я призван на служение. И я смотрю, хотя бы, чтобы даже достичь уровня моего пастора. Это же, представляете вы, еще сколько в мире. У меня ничего не получится. Я понял сразу. Потому что тогда, когда я размышлял об этом, почему некоторые, это меня очень беспокоило, когда Бог мне, я не хотел быть проповедником, и вдруг Бог призывает. Я говорю, почему некоторые проповедники такие великие, да? Люди хотят слушать их, а другие проповедники никто не хочет слушать их. И они бедные, они неизвестные, они просто так делают им флоу. Простыми такие. Неужели я стану одним из них? О, Боже мой, Иисус. Почему ты меня призвал на такой ужасный путь? Потому что я не знаю, какой у меня будет судьба. Получит, а не получит, я не знаю. А в это время я еще ни одну проповедь еще не читал. В то время я даже не мог, проповедь, да? Если проповедовал, я не мог делать 2 приложения, чтобы они были последовательными. Я не мог, даже на английском, даже на родном я не мог. Не важно какой язык. Не было помазания, что поделаешь. Знание, все там было, очень много знаний. Но чтобы выложить все, никак. Тогда я пришел к Богу, я говорю, Боже мой, послушай. Ты знаешь? Я говорю, Господь, серьезно. Либо я буду успешным или неуспешным. Один из двух. И я вспомнил, я говорю, Господь, давай я поговорю. Когда я учился в школе, это было неосознанно. Поэтому я не мог быть отличником. Я даже не знал, когда я закончил школу. Все, пробежало так, я гулял все. Но когда я уже пришел к себе, после того, как я спался, я получил спасение, я уже пришел к себе, я ожился. И я начал, все то, что я начал делать с отличием. Я начал учиться с отличием. Даже если там самые умные люди, я стараюсь хотя бы быть среди них. Я занимался спортом, я не был самый хуже. Я был один из выдающихся из них. Я занимался танцем, я был один из лучших. Там, где бы я ни был, Господь, я показался с отличием. Теперь тут у меня, это уже от меня не зависит. Тут уже все, что ты сделаешь. Поэтому я хочу сейчас заключить с тобой завет. Господь, во имя Иисуса, я не хочу быть проповедником, если я буду таким только простым. Я не хочу, я помню приложение, которое я сказал. Я не хочу просто пополнить число. Я не просто хочу пополниться. Я не просто хочу быть одним из них. Господь, я не хочу быть таким. Если я уже оставлю свою специальность, если я уже оставлю все, то Господь, я не пойду на это, если я не буду успешным. Я заключил, я разговаривал с Богом об этом, и мы договорились об этом. И я понял, я внутри чувствовал, что он говорит, иди работать, иди. Он мне конкретно говорил, тебе надо будет
себя дисциплинировать. Потому что я дам тебе это помазание. Но то, что я даю, я тебе дал это помазание, когда я тебя призвал. Но для того, чтобы ходить в этом помазании, это другая вещь надо. Но что надо? Сможешь ли ты возлюбить людей, которые ты будешь служить? Это было его первое условие. Сможешь ли ты так сильно возлюбить людей, что ты будешь жертвовать все ради них? Жертвовать свое здоровье, жертвовать, если понадобится, конечно. Я не советую вам жертвовать свое здоровье. Но, допустим, не кушать, жертвовать своей еды, тогда я не мог представить себе. Самое большее, сколько я мог поститься, это было 3 дня. Даже 3 дня я еще даже не пробовал в это время. Я только 1 день постился. Даже до 2 дня, я не вижу до сутки. До утра я умру точно. Да, в то время я думал, если я буду поститься 2 дня, на второй день все, я буду только труп лежащий, все. Только в этом. Серьезно, я так думал. Я думал, что я умру, все. И Бог мне говорит, ты должен быть готовым, жертвовать себе постать. Если даже тебе придется поститься 40 дней только на одной воде, ты должен быть готов. Твоя любовь к людям должна тебя толкать, это огромная любовь к людям. Ты должен иметь любовь к людям до такой степени, чтобы жертвовать себе, чтобы молиться, быть закрытым в одной комнате для меня непривычно было, потому что я занимался спортом, подвижной жизнью такой. А если ты будешь молиться только в комнате, в одной комнате, несколько часов, это что? Даже в то время я максимум молился только 30 минут. Один, только 30 минут. Даже тогда я уставал. И Бог говорит, ты должен все это, ты должен любить людей так, настолько сильно, что ты не жалеешь ничего для них и для меня. И это требовало дисциплина. На первом месте дисциплина. Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы поститься? Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы стоять на месте и молиться? День, 2, 3, сколько понравится. Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы изучать слово каждый день? Смогу ли я быть дисциплинированным, чтобы отойти от греха? Знаете, вам надо быть дисциплинированным, дисциплинировать свою плоть, чтобы не пасть в грех. У всех нас бывает возможность, и Бог мне говорит, когда ты станешь великим, если ты хочешь быть великим, когда ты станешь великим, тем больше ты становишься, тем больше искушения у тебя будет. Теперь, готов ли ты устоять искушения? Дисциплинировать. Все это связано с дисциплиной. Одно слово, дисциплинировать. Мне понадобилось 4 года, чтобы ответить на эти вопросы. Что, серьезно, вообще 5 лет. 4, около 5 лет. 4 года конкретно. Чтобы полностью сказать, вот теперь я поехал, все. Я все это время, я ответил, когда я сразу сказал, да, обязательно я сделаю. Но со временем я оставил свои слова все. Но потом я все-таки говорю, нет, все. Я должен быть готов даже умереть. Если понадобится. Не для помазания, потому что проблема, которая происходит сейчас в мире, особенно среди служителей, видите, они начинают идти в Царство Божие. Они видят великих проповедников. Я хочу быть как того пастора, как третьего пастора. И они знают, что они призваны. И знаете, что они начинают делать? Они не показывают себя верными малых вещах, малым. Они начинают стремиться только к помазанию, опять быть великим проповедником. Только к помазанию. Забывая даже о сострадании любви к людям. А без этого ты можешь стремиться до завтра. Это помазание не будет. Даже если оно будет, ты упадешь сразу. Вот, то есть люди уже ставили на первом месте именно получить помазание Божие. Я хочу делать чудеса. Человек кается сегодня, завтра я хочу делать чудеса. Я хочу делать то. Но в Царстве Божьем мы должны научиться поставить первую вещь на первое. Второе. Допустим, что Библия говорит? Ищите прежде Царство Божие, так? И правды Его. И все остальное приложится. Он не говорит, ищите Царство Божие и помазание Его. Аллилуйя, аллилуйя. Чтобы ты мог стать большим человеком. Вот я такой проповедник, я сколько людей понял. Вот почему таких людей падают со времени. Потому что они не искали правды Божьей вначале. Поэтому, когда они уже стали большими, они уже получили помазание, искали помазание. Иногда, если ты давишь на Бога слишком много, да, ты просишь что-то от Бога, дай. Иногда Он просто тебе дает, чтобы успокоиться. Да, потому что это есть в Библии. И это Израиль, допустим, просил у Бога, выпросил у Бога царя. И Бог говорит ему, вам не надо царя, зачем вам царь? Не, мы хотим все, Бог, ты что? Смотри, все соседи имеют царя, а мы не имеем царя. Дай нам царь.
Вам не надо стоять, ведь больше народу. Не, Господь только сам, обязательно, да. И говорит, что поделаешь, человек хочет. Ну, на вам. То есть, люди там сегодня происходит, да, и как говорится, слишком много давишь на Бога, он тебе отдает, хорошо, вперед, иди. То есть, но они получают помазание, становятся большими такими, а правды позже не искали. И что-то маленькое случилось с ними, человек, который так был таким великим, Бог так делал много через него, так исцелял людей через него. Почему он так упал? Как это так может произойти? Я не понимаю. Читай Библию. Или один на лидерские курсы, ты поймешь. Потому что люди, слушай, это очень важно. Вы помните искушение духовного руководителя? Когда мы прошли такое, была такая тема, искушение духовного руководителя. Я сказал тогда, что люди, которые падают от гордости, или от денег, или от женщин, или мужчин, или от лжеучения, это все не начинается сразу. Потому что у всех нас будет искушение в этом направлении. Но это не начинается просто сразу так. Это начинается с малого. Человек, который падает от денег, он не искал Царство Божие в этом направлении, когда он был спасен. Может быть, у него, допустим, он был, может быть, лидером домашней группы. Ему не положено получить зарплату или деньги на метро от домашней группы. А он говорит, понимаете, я вам лидер все равно, а у меня нету работы. Он нанимает меня. Никто не заметил. Он идет дальше. Стал пастором. Он берет 50% зарплаты. Ну, это же и моя церковь, это я пастор. Хорошо, набери. И он поднимается. Становится большим, он набирает. Он не будет знать, когда он начнет красть. С малого начинает. Человек, который падает от женщин или от мужчин, это тоже с малого начинается. Это обычно начинается с мастурбации. Маленькая мастурбация. Ничего страшного, никто меня не видит. Ты дойдешь до акта. Это с малого, потому что люди не занимались над собой, когда они пришли в Царство. Ищите прежде Царство Божие и правды Его. И правды Его. И правды. И на первом месте ищи, как тебе жить правильно. Да, ты не будешь совершенным, еще какой-то не будешь совершенным. Но когда человек, видите, я вам скажу что-то, слушайте внимательно. Легче освободиться от этих пороков, грехов маленьких, да, когда ты только что пришел к Богу. Чем, когда ты уже все. Все думают, что ты уже духовный такой. А ты еще боролся с мастурбацией дома. Или какой-то грехом. Или с порнографией. Некоторые фильмы крутят. Тогда уже легко освободиться. Это как, кто занимается гимнастикой или что-то. Когда человек маленький, очень легко построить гибкость. Да. Когда вы маленький, то есть в духовном мире. Когда ты только что покаялся, есть помазание, есть Божья благодать, которая тебе помогает. Но когда кости уже стали твердыми, это как я приехал с Африки, я хотел кататься на ложе. Я упал где-то раз 100, я говорю, все, я уже. Потому что в Африке я никогда не видел снег. Тем более это самое ложе, или какое-то. Лежи, да? Я никогда не видел. Я только по телевизору смотрел. И сразу мне уже было 19 лет, и сразу я хотел стать героем. Я катался пару раз, если я продолжу, я поломаю себя. Я ломлю себя спину, поэтому все уже стало уже атлетика, гимнастика. Это тяжелая атлетика, тем более занимался тяжелой атлетикой. Все уже стало тяжелым. Чтобы уже, я уже не мог. Видите, то же самое в духовном мире. Это пример всего лишь. Вам надо работать над собой. Ты говоришь, ну я уже Год верующий, а у меня это есть. Скрыта правда, но есть. Или я уже 2-3 года верующий, но все так это есть. Никто не знает, конечно, но все равно я знаю, и Бог знает. Что ты мне делаешь? Уже поздно. Не. Ты 5 лет верующий. Это же лучше, чем 50 лет верующий. Значит, сейчас, надо не работать над этим сейчас. Не жди, когда ты будешь 10 лет верующий. Тогда уже будет тяжелее. Аминь. Ты не попадешь в ад, конечно, наверное. Я не знаю, может быть попадешь, но кто его знает. Но просто...
Но просто если ты будешь продолжать искать помазание, таким образом, тем больше ты стоишь, тем больше дьявол, но бесов тебя атакует. И они ищут всегда разбитые стены, как это называется. Да, трещины, да? Да, они ищут, когда это дырка есть, ищут возможности. Поэтому нам надо быть осторожны, но ищите прежде всего, не только не ударите за помазание. Пастор ходит с помазанием, я тоже пошел. Потому что это тяжело бывает потом, когда все уже слышат. Вы знаете, дьявол не заинтересован, чтобы вы упали, когда вы маленькие. Я слышал одно, которое очень мне серьезно коснуло. Дьявол не срубает маленькие деревья, потому что когда они падают, никто не слушает, не шумят. Но дьявол ищет такое дерево, которое, какой дуб, да? Или какой? Дуб, да? Дуб, да. Дубы, он ищет, чтобы именно словить дубы. Чтобы срубить дубы. Почему? Потому что, когда дуб падает, это делает такой большой шум. Весь мир слышит, что, это взорвет, все. Шумит очень большой, очень много шум. И не только шумит, когда один дуб идет, несет с собой сотнями другими маленькими деревьями. На свой путь вниз, да, он разрушает все то, что рядом с ним. Когда дьявол, поэтому он не заинтересован словить тебе, когда ты еще неизвестный никем. Он ждет, когда ты будешь большим таким. И тебя уважают. Вот, тогда он дает по голове. Чтобы ты мог разрушать Божьи дела. И чтобы ты мог, чтобы шум, чтобы слава Божья могла быть оскорблена. И чтобы, я тебе скажу, у тебя будет возможности, сотни возможностей падать. Но если ты не будешь работать над собой, это серовато. Но вообще-то мы говорим о помазании сегодня, я извиняюсь. Но ищите прежде Царство Божие и правда его, и все остальное приложится. И помазание тебе приложится. Аминь. Но не говори, что я не буду искать помазание, пока я не буду полностью святой. Тогда ты никогда не осуществишь Божью волю на тебе и на земле. Поэтому двигайся вперед, но будь осмотрительным за собой. И если у тебя есть проблемы, постись об этом, молись об этом, говори, Господи, избавь меня от этого. Избавь меня от этой нездоровой жажды. Избавь меня от этой проблемы. Избавь. И Бог слышит молитву. Аллилуйя. Не стоит делать Божьей работы без Бога, без Божьей силы. Но я тебе скажу, можно иметь Божьей силы, без Божьей святости. Это приведет к нулю и к краху. Вы помните, Иисус говорит, что я вас не знаю, хотя они изгнали бесов во имя Его, хотя они пророчествовали во имя Его. Так что не только говорили на иных языках во имя Его, даже пророчествовали. А ты сколько раз ты пророчествовал? Во имя Его тем более. Иисус не отрицал это, что во имя Его действительно пророчествовали. И даже исцелял людей, делали чудеса. Но не в этом дело. Когда Иисус говорит, что я вас не знаю, какие были последующие слова? Делающие беззаконие. Ты не можешь ходить Божьим помазанием и продолжать делать беззаконие. Бог тебя их не послал в ад, потому что они исцеляли или пророчествовали. Он не послал их из-за этого. Они делали хорошие вещи. Вообще-то, видите, он говорит, что до этого говорит, что только те, которые исполняют волю Отца моего Небесного, что-то. То есть, для того, чтобы попасть в Царство Божие, надо, чтобы ты исполнял волю Отца Небесного. Правда, да? Неужели пророчествовать это не исполнение воли Божьей? Это исполнение воли Божьей. Если ты не пророчествуешь, это исполнение воли Божьей. Если ты исцеляешь больных, это не исполнение Божьей. Если во имя Иисуса, я имею в виду, если именно во имя Иисуса, помазание Божье, это воля Божья. Это Божья воля, да? Если ты спасаешь людей, если ты приводишь людей к Иисусу, это воля Божья. Это воля Божья. Но он говорит, все равно эти люди делали волю Божью, они делали эти вещи, все равно он отверг их. Почему? Потому что они делали это, и пока они это все делали, еще в это время продолжали делать беззаконие. Поэтому он говорит, что делающие беззаконие. Они делали хорошее дело для Бога, да, но Божья воля есть приоритеты. Есть что-то, которое первичное, и есть вторичное. Поэтому я вам говорю, первичное – это Царство Божие, искать себя и правда Его. А вторичное – это остальное. Делающие
беззаконие. Теперь поймите, что Иисус говорит, делающие беззаконие. Что это значит? Это значит, они постоянно делали беззаконие. Это значит, они жили в этом беззаконии одновременно, пока они Израиль и так далее. И это не идет от тех, которые однократно, временами падают в грех. Вы понимаете меня? То есть, или случайно падают в грех. Мы все грешим каждый день. Но, может быть, не каждый день. Хотя бы раз в году. Но, если ты такой уже святой, хотя бы раз в году, ты тоже грешишь. То есть, мы все потакаемся. Допустим, я каюсь каждый день, допустим. Господь, я каюсь, аллилуйя, я там что-то не делал правильно. Я каюсь каждый день. Но я смотрю за собой. Я слежу за собой. Я не так посмотрел на что Иисус, я каюсь, аллилуйя. И я не так говорил, ой, Господь, я каюсь, аллилуйя, прости. Я не так думал, ой, Иисус, аллилуйя, прости. Если я это не делаю, я не смогу пойти помазать в следующий день, или в ту же самую секунду. Или я могу еще ходить туда, но совесть осуждает. Но некоторые, они могут игнорировать совесть. Я вам даже скажу, если ты делаешь один и тот же самый грех слишком долго, да? Ты уже замучил совесть так сильно, что... Замучил так, что она даже тебя уже не беспокоит. Она же, ладно, иди, продолжай. Сделай это свое беззаконие. Ну что? Уже совесть даже молчит. Вы поняли? Иногда совесть уже человека не может облегчить, потому что человек слишком там. Он уже живет постоянно там, уже бесполезно. Даже если совесть продолжает говорить, ты уже не слышишь, уже стал глухим. Но я не верю, что Бог посылает ад именно людей, которые следуют за тобой. Может быть, падают даже каждый день, но ненавидят это беззаконие, они не хотят. Вы каетесь в этом, вы отвергаете это. Бог не посылает таких людей в ад. Бог не отвергает таких людей, потому что они любили этот грех. Они каются в этом. И у них были слабость. Я вам скажу, у всех вас будет слабость до смерти. Поэтому не спеши себе отвергнуть до конца. Но не люби грех так же. Отойди от него. Даже если ты случайно что-то делаешь, или ты сознательно что-то делаешь, не важно, ты кайся в этом. И попроси у Бога прощения и двигайся дальше. Я знаю, что когда верующие умирают, за них еще остаются какие-то грехи. Но они не живут там. Понимаете разницу? Они не живут, они не делающие беззаконие. Вы понимаете? Делающие, это значит он постоянно, это делает. А сделал, или делал беззаконие, это не поэтому Бог отправит их. Потому что они делают, он отправит. Человек живет там постоянно. Аллилуйя. Давайте я вам уже сказал, что не является помазанием, да? Я просто перечислю, вы уже поняли. Я просто не хочу, чтобы вы много писали сегодня, но я чтобы вошло ваш дух что-то. Аминь. Но я повторюсь, если вы хотите это записать, вы можете это записать. Помазание это не натуральная или естественная способность. Помазание это не талант. Очень многие люди хорошо играют музыку, да? Или инструменты, или у них голос хороший. То есть у них талант. Но это еще не помазание, дорогой мой. Я понял? Если ты хорошо поешь, это еще не значит, что у тебя помазание. Пусти сюда Алла Пугачева, будет петь, и все станет сухо. Потому что нет помазания Духа Святого. Если какое-то там помазание, если это помазание дьявола. Вот, поэтому талант это еще не, или натуральная способность, это еще не является помазанием. Очень многие люди говорят, приходят ко мне и говорят, конечно, вы такие, конечно, негры такие, или африканцы такие, вы такие более горячие. У вас это придает тон вашей проповеди. Это захватывающе. Человек не понимает, говорит, я люблю приходить к вам слушать, потому что вы такие захватывающие. Вы энергичный такой. Вы эмоциональный. Вы такой теплый народ, вы такие. А я смотрю на них, человек не понимает. Потому что люди привыкли ассоциировать или ассоциировать то, что они не понимают, с каким-то вещью, который их ум понимает. Они не понимают, что это не есть, потому что человек горячий, или из Африки, или откуда-то. А это просто есть что-то, которое невидимое что-то в действии. А он думает, что это эмоция производит это все. Захватывает. Человек может иметь очень много эмоций,
Но если без помазания, сила, ты будешь тащить тебя станет. Аллилуйя. Второе. Профессионализм. Профессионализм в проповеди или в каком-то деле, который вы делаете, это еще не значит помазание. Может быть, ты умеешь просто хорошо руководить. Ты профессионал даже руководитель. Но если ты будешь руководить домашней группой или церковью твоим опытом, без помазания, все, рухнет, все. Таким же образом, мимики и жестикуляция, это еще не помазание. Мимики, жестикуляция, это не помазание. И самое интересное, духовные звучания, или духовные названия, духовные имена. То есть духовные, как это называется? Допустим, пастор, апостол, что-то, как это? Звания, титулы духовные, это не обязательно, что человек помазанный. Допустим, апостол может прийти сюда, и один из нас будет более помазанный, чем он. Хотя у него большой титул. Это всего лишь служение, где он находится. Если он отрабатывает это, если он не работает над собой, он еще будет ходить в этом помазании апостола. Но больше эффекта будет у того простого человека, который держит связь с Богом. Поэтому титул само по себе тебя не дает огромное какое помазание. Титул сам еще не помазание. Вы поняли? Беритесь за титулы. Очень долго я противился, я не хотел, чтобы меня назвали пастора. Но просто приходит время, что ты уже никуда не денешь, что поделаешь. Короче, но есть многие люди, у них даже пастора нету, у них даже церкви нету. Они называют себя пастором. Что за шутка? Один подошел ко мне, он говорит, я пастор, это самое, я пастор. Он не просто пастор, я даже апостол, он начал говорить. Серьезно, это человек нормальный. Потому что вы подумаете, что, наверное, он больной. Нет, он нормальный, как я, как вы тоже. А я говорю, а где твоя церковь? Он говорит, моя церковь? Ты что, я был пастором, когда я был в Африке, 2-3 года. Я говорю, ну что, а теперь? Он говорит, теперь я апостол. Я говорю, а где плода твоего апостольства? Потому что Библия говорит, допустим, Павел говорит, вот плода моего апостольства есть вы, допустим. Я говорю, а где плода твоего апостольства? Он говорит, ты знаешь, когда я сплю ночью, я вижу, когда я сплю ночью, я вижу одну церковь здесь, в Киеве, одна церковь там в Америке, одна церковь там в Европе, на меня огромное помазание, брат. Он уже звучит такой духовный. Он уже чтобы это звучало все сверхъестественно. Потому что многие люди, когда они начинают тебе говорить, Бог сказал, понимаешь, Бог не проговорил. У меня даже видение было, понимаешь, я себя видел. Они думают, что тем больше ты звучишь такой, духовный такой, тем больше тебя буду уважать. А я не такой. Если я слушаю, правда? Хорошо, слава Богу. Но этому я не двигаю. Я ищу плод в твоей жизни. Я ищу плод. Вообще-то я вам скажу, помазание это еще не есть плод. Помазание, это хорошо. Ты можешь быть очень помазанным, но быть самым грубым человеком. Или самым нечистым человеком. Или нравственным человеком. Но ты можешь также быть очень нравственный, очень корректный, очень точный, очень правильный. Что ты выходишь на сцену, ты полагаешься на свою святость. Без помазания ты ноль. Поэтому помазание Духа Святого. Это то, что открывает тебе путь. Есть место Писания, которое говорит, что дар на человека, помазание человека, привозит его перед вельмож, да? Перед царями. То есть он будет обедать царями. Да, ваше помазание повезет вас на местах. Дорогой мой, вам может быть 10 лет, или вам может быть 15 лет, или 16 лет. Но когда вы полны помазанием Духа Святого, люди, которые годны вам матери или отцы, они начинают кланяться перед вами. Дорогие мои, когда вы полны помазанием Божьим, вы можете только говорить одно слово, Иисус. И люди знают, что они слышали что-то. Это слово Иисус, они сами говорят это каждый день.
Но когда тепло не помазание Духа Святого, говорит Иисус, что там входит в уши, люди от тебя слушают дальше. Кто-то говорит, кто-то приходит, и ты можешь просто говорить «Аминь». Или просто взять место Писания и читать. Когда это слово выходит, это как будто падает в ухо человека, в душу человека, человек прямо очень слышит. Когда вы имеете помазание Духа Святого, вы знаете, что они говорили про Иисуса Христа? Что Он говорит как власть имеющий. Когда вы имеете помазание Духа Святого, вы не будете извините меня, я дрожу чуть-чуть. Мой голос попал, я волнуюсь, я тут первый раз. Перед такой аудиторией первый раз. Я не знаю, что делать. Человек, который исполнен помазанием Духа Святого, он знает, как власть. Даже если он спокойно говорит, но даже в этом спокойствии ты можешь видеть власть. Даже если он говорит одними словами, ты видишь там власть делать. Каждый человек, кто помазан, и кто знает, что он помазан, он им говорит как власть имеющий, он знает, что он говорит, он твердо говорит, он говорит с убеждением, с уверенностью, потому что он знает, кто за него стоит. Они сразу видели отличие между Иисусом, учением, и учением фарисеев. Разница в чем? Помазание Духа Святого. Каким образом вы можете получить помазание? Помазание приходит. Еще помазание, давайте я вам скажу еще. Я уже так говорил, но я повторю. Помазание не громкость, не крики. Помазание не громкая музыка или крики. Да, громкая музыка и крики, но с помазанием это прекрасно, это чудесно. Но без помазания это ужасно. Короче, каким образом помазание приходит? Я думаю, что помазание приходит прежде всего через, такое смирение большое. Видите, Библия говорит, что гордым Бог противится, да? А смиренным дает благодать. То есть Бог дает человеку, который действительно полностью перед Богом. Не обязательно перед людьми смиренным. Поэтому люди, которые помазаны, они часто перед людьми очень гордые. Здесь? Тебе придется работать над собой, чтобы не быть гордым. У тебя искушение каждый день быть гордым. Каждый день, если ты действительно помазан. Но ты должен работать над собой, продолжительно. Не. Это перед людьми. Но такие люди, которые имеют помазание, перед Богом обычно, они не гордые. Была одна женщина в истории церкви, она была очень помазанная. И все люди были против нее, потому что у нее были такие действия, неуважительные, такие. Она может позволить себе гулять с мужчиной и оскорбить людей. И, такие вещи делает, как артистка, как звезда экрана или кино или что-то. Она была очень помазанная проповедница. И один журналист хотел писать статью против нее, чтобы дискредитировать ее. И что за проповедница такая? И он начал следить за ней, как она живет и так далее. Когда я говорю, что она гуляет с мужчиной, я не говорю, что она гуляет, но она, допустим, меняет муж, допустим, разводится, верующий, христианин. Я хотел помазание ваше, выходит замуж за другого и так далее. Так что как гуляет. 3 мужа у нее было, по-моему. Короче, ничего. Но она живет правильно перед Богом. И они хотели писать эту статью против нее. Они следовали за нее, чтобы писать статью против нее. И они видели ее однажды, когда она молилась. Одна у себя в комнате. Когда это журналист, который хотел делать ей вред, видел, когда она молилась, он сам упал, начал плакать. Это не просто смирение было у этой женщины. Когда она перед людьми, она такая, тише. И чтобы внимание себе. Но когда она перед Богом, эта журналист нашел ее, она пала на лицо, она, свои волосы, делает. Несколько дней она там была. О, Господи, она плачет. О, Господь, я прошу Тебя, используй меня, чтобы исцелять этих людей. Используй меня, чтобы нести Твое помазание. Помилуй меня за мои грехи. Я каюсь, Господь. Господь, продолжай, держи Твое помазание надо мной. Пускай Твое помазание продолжает. Плачет, рыдает, кается. Смиренным. Не просто смирение. Она разбитая перед Богом. Она разбитым сердцем приходит перед Богом. Она настолько искренне. Никто там не был. Она думала, что она одна. Она перед Богом достаточно.
падает на пол и говорит: Господи, помилуй меня. Все пост на нее, она ужасный вид. Это когда она дома, одна, когда она молится. Высокий звук, она смиренная полностью плачет. Но когда она выходит на сцену, элегантная. Почему? Потому что она знает, что отсюда идет ее сила. Видите, Бог смотрит тебя больше о том, что ты перед Богом. Но тоже перед людьми у нее были проблемы, потому что она умерла 36 лет или 38 лет. Но потому что она вела такая жизнь. Но тебе надо быть такой внутри и наружу тоже. Но, короче, Бог ее... И когда это журналист, это видит, что неужели эта женщина такая смиренная? Он показ, он сам упал и начал плакать. Он написал что-то против нее, он подошел к ней и говорит: видишь, я теперь что-то писал против тебя, я каюсь. Прости меня. И он стал ее помощником. Со временем. Но она умерла очень молодая. Почему? Потому что она жила неправильно. Видите? Она жила с Богом, смирением, в Божьем отношении, она жила отлично. Но не жила соответственно слова. Она ходила помазание, ее помазание было больше, чем все, которые жили. От нее, пошло Катрин Куман. Она начала такая церковь, которая еще продолжает до сих пор в Америке. Не только в Америке, по всему миру. Называется 4 угодники, 4, Фоскуа называется по-английски. Это 4 угодника, потому что она проповедовала спасение, и крещение Духом Святым, исцеление и сад, возвращающий сад. То есть возвращение Иисуса Христа. 4 вещи истины, которые в основном. И эти церкви, это одна из самых больших деноминаций пятидесятнической. Кроме после Ассамблеи Божьей и еще какая-то там Кожик, она третья идет. Ассамблея Божья, это 4 угодники. Они даже самые быстро растущие сейчас в Америке, по-моему. И то есть ее церковь еще двигается, тысячи церквей по всему миру. Но она жила таким образом. Но Бог сохранит ее работу, потому что она перед Богом духовная, это была качественная работа. Но просто она не жила качественную жизнь. Видите, когда вы ведете такой образ жизни, когда вы себя не приводите в порядок личной жизни, вы не можете совершить ваше поприще. Понимаете? Вы можете делать большие вещи перед Богом, но как только что падение придет, все. Но что я имею в виду, из-за ее смирения, великое смирение, она несла такое огромное помазание. Потому что Бог дает смиренному благодать. Аллилуйя. Ну, вы знаете, где это находится, конечно, правда? 1 Петра 5:6, а также Иаков 4:6, по-моему. А также помазание идет через призвание. Ефесянам 4:11-13. То есть некоторые люди Бог призывает быть апостолом, или пророком, или евангелистом, или пастором, или учителем. Кто еще? Да, это пятикратное служение. Бог призывает людей быть в это служение. И слушайте, пожалуйста, вместе с Божьим, каждое Божье призвание несет какое-то помазание. Алло? Если вы призваны быть евангелистом, обязательно на вас несет помазание чудеса и знамения. Евангелисты, они являются чудо Божье, и учитель несет какое-то определенное помазание, апостол несет определенное помазание и так далее, и так далее. На ваше призвание есть помазание. И пока вы в этом положении, в этом офисе, в этом месте, в этом призвании, вы ходите в этом помазании. Но это помазание, конечно, вы понимаете, что нужно обновлять, и нужно увеличивать, и нужно возгореть. Аминь. Поэтому вы видите, что есть разные учителя, есть разные пророки, есть разные евангелисты, есть разные апостолы, допустим, есть разные пастора. Потому что каждый должен заниматься над собой. Да. Еще в каждом призвании из этих пятикратных служений, да, каждый из них имеет тоже подразделение. Допустим, я так думаю, есть учитель, который призван быть учителем только по местной церкви. Есть учители, которые призваны быть учителем национальной масштабе, то есть страны, на масштабе страны. Есть некоторые, которые призваны быть учителями на масштабе тела Христова. И относительно то же самое, относительно апостола, евангелиста и так далее, и так далее. Поэтому, следовательно, помазание тоже соответственно. Вы понимаете, о чем я говорю? Но на каждое из призвания Божье идет помазание. Поэтому вы все призваны. И если вы призваны на пятикратное служение, это еще мы все призваны как христиане. Но на пятикратное служение это идет вещее призвание. Это
Обязательно такие люди несут больше помазания, чем просто простые христиане. Да, у всех христиан есть помазание, потому что мы спасены, Дух Святой живет в нас. Дух Святой есть помазание. Но по мере того, как является Дух, проявляется сила Духа Святого, это то, что мы называем помазание. Аминь. То есть мере того, как проявляется Духа Святого, это есть помазание. И мы все помазаны, но проявление его в нас, они отличаются. Аллилуйя. Аллилуйя. Так, я говорю две вещи, как получить помазание. Так, еще можно получить помазание через передачи. Можно передать помазание. Можно через рукоположение, можно сказать. Через молитву. Не обязательно рукоположение, но через передачи, как от человека, от помазанника. То есть помазанник может передать помазание другому человеку. Это может быть через рукоположение, как, допустим, это было Иакова со своими людьми. Да, как это было с Тимофею, допустим. Передали тоже ему помазание. Как это было. Но самый яркий пример здесь, это то, что было с Елисей и Илия. Вы помните, да? Или вы можете прочитать дома. 4 Царств, 2 глава. Вы можете читать всю главу. 8 по 13. Вы помните, когда необходимо было Елисею, да, следовать за Илия, да? Илия. И он говорит, если ты увидишь, когда я вознесусь, то это помазание падет на тебе. Что это? Это огромная проповедь. Это милость была. Но, короче, вы видите, что Елисею необходимо было послушный. Елисею необходимо было верным малым. И ему необходимо было быть упорный, то есть искать действительно и двигаться к этому, в этом направлении. Поэтому он получил. В этом случае на него не возлагали руки, правда? Но он видел, и он получил. Когда ты бываешь рядом с помазанником, очень много, да? Помазанник, который на него может пребывать на тебе. Аминь. Я помню, это уже было со мной несколько раз. Я помню, было время, когда было очень необходимо водители. И тогда меня хотели убить и так далее, все прочее. И есть брат один, который начал меня вести своей машиной. Он просто подошел и говорил, я буду тебя вести. Это Сергей. Он начал меня вести. Я говорю, что, тебе платить деньги? Нет, не платить деньги. Я смотрю. Что мне делать для этого брата? Однажды я помолился, я говорю, Господи, дай, он был со мной каждый день. Особенно, когда я иду на служение, он меня везет. И я сижу особенно впереди. И тогда, конечно, я уже только что прихожу с присутствия Божьего. И он до служения, после служения, я просто говорю, Господь, дай ему что-то. И через какое-то время, он пришел, он говорит, что у него тоже начали слово знания, как у меня. Тоже была такая ситуация в Минске. Я оставил там церковь, когда я приехал сюда. Это брат Руфус, там пастор должен быть. Я молился за него, когда я уехал, но не было особого успеха. Люди были расстроены, потому что они меня знали, они полагали, что слишком на меня, что я был пастором. А когда он уже стал пастором, все такие уныние, такие, короче, не могли его воспринять хорошо. И церковь не растет. Я ездил сюда, я делал в семинаре, там ничего не происходит. Но однажды он мне объяснил все его ситуации. Вы знаете, я не могу передать это, когда я хочу, видите. Это должно быть по побуждению Духа Святого. И я был там, мы должны начать церковь в Гомеле. И просто он говорит это мне, он говорит, Сонday, если у меня будет хотя бы дар слова знания, как у тебя есть, это мне помогло бы. Люди начнут меня уважать, что как у меня то было. И я говорю, хорошо, едь со мной в Гомель. Мы начинаем там церковь, едь со мной. Я знал, что он будет спать со мной на одной кровати. И это было во время служения, 4 дня я буду помазанный, я буду присутствовать Божье большинство времени, я буду помазанный. Если я сплю, я буду... И мы спали в одной кровати все это время. И я молился вместе с ним, я молился. И в 3-й или 2-й день евангелизации мы шли на служение, мы тоже сидели на служение, в машине вместе. И он говорит, Сонday, я начал видеть вещи. Дар слова знания тоже появилось у него. И пастор Сережа приехал сюда недавно и говорит, я тоже нуждаюсь в этом, в дар вообще, я помазание подобное. Я говорю, Господь. Но я молился за него, но Бог мне сказал, види, как это было с Самсон, с этим Руфусом. Я специально ждал, чтобы он показал себя верным пару лет.
Самостоятельно верным. Видите, когда человек бывает самостоятельно, ты можешь уйти в заблуждение. И если ты пойдешь в заблуждение с моим помазанием, то это будет очень большое оскорбление, но он тебя может портить того, что Бог делает в моей жизни. Или он очень делает. Или если ты пойдешь грех с моим помазанием, и люди знают, что это я тебя помазал, и что ты начинаешь двигаться, как я, это влияет на меня. Или если ты не будешь слушный, ты не послушный. Особенно, когда люди начинают самостоятельно бить, тогда у них гордость очень много появляется, что я тоже имею большую церковь. А Бог говорит, что послушай, пускай он продолжает быть послушным, и через какое-то время я пошлю тебя, я что-то ему передам. Я благодарю Бога. Аллилуйя. То есть иногда бывает так, что помазание переходит через другого помазанника. Но, это не самое главное. Самое главное получить свое прямо отсюда. Аллилуйя. Но тебе, конечно, надо терпеть в это время. Тебе надо много время бить. Тебе надо бить. Ходить с Богом, короче. Аллилуйя. Но все помазаны. Аминь. И помните, я сказал, если вы призваны на какое-то служение, Бог поможет вам, вы знаете. И, допустим, когда в этой церкви, да, вам тогда очень легко. Знаете почему? Потому что вы под одним помазанием. Мое помазание, оно автоматически, и даже если вы не хотите, действует через вас, если вы выполняете служение в этом служении. Не обязательно мой дары Духа Святого, но мое помазание действует в вас. Хотите, не хотите. Замешаете ли вы это или не замешаете. Но уровни уже, конечно, различные, как оно в каждого человека действует. Я знал проповедников, которые проповедовали здесь за кафедрой у нас, и другие церкви, и другие страны. У них никогда не было такой, допустим, какой-то, я могу вам сказать, как они чувствовали это. И когда они мне рассказывают, они говорят, что у тебя там? Они не знают, что каждый раз, когда я иду туда, я чувствую это. Да, есть время, когда мне надо что-то делать, чтобы, допустим, сегодня помазание уровня, я уже знаю, это как будто у меня темперамент, как это называется, термометр сейчас. Когда я выхожу на служение, я знаю уровни помазания, которые на служение. Я знаю, готова ли группа прославления или нет. Я знаю, насколько люди готовы сегодня, насколько люди живут, как они жили сегодня, правильно, близко к Богу или нет. Я моментально это чувствую. И когда я вошел сегодня, я знаю, как мои лидеры, как они могут еще держать такой малый уровень, очень низкий уровень. Это значит, очень много людей не были очень духовными готовы сегодня. Может быть, есть, не только сегодня вообще, но на служении, допустим, это другое дело. Но здесь я ожидаю больше, допустим, больше присутствует. Потому что на служение приходят все, а тут, и когда вы молились, может быть, вы тоже чувствовали, температура, духовная температура увеличилась. Вы должны чувствовать это. Это как температура, я просто говорю, как аналоги. Но вы поймите, что вы чувствовали, что как после молитвы, либо во время молитвы, как будто, зараженный какой-то, правда? Воздух даже зараженный. Это называется помазание. И вы можете это чувствовать, вы можете двигаться, вы можете различать помазание. Допустим, я заметил за собой 3 вида помазания. Я не говорю о дарах Духа Святого. Это другое. Это может пройти, это может быть на меня, когда у меня дар, или когда у меня очень помазание, это не зависит. Но помазание иногда 3 или 4 вида помазания. Иногда я имею помазание только чтобы учить. Особенно по понедельникам. Я не знаю, что происходит со мной. Я не могу проповедовать здесь по понедельникам почему-то. Я только какое-то помазание приходит особенно, чтобы только учить. А я не учитель, я просто, я, может быть, это дар приходит, это помазание приходит, и я учу. Но иногда, особенно по четвергам, помазание приходит очень проповедовать. И я так, мне это нравится, Иногда, особенно в библейской школе, когда я езжу, иногда помазание приходит пророческое. Однажды мы были в Запорожье, и я пророчествовал весь день. 40 человек. На каждого человека было слово. И все начали плакать. И это точно. И пастор рядом со мной говорит, неужели Бог может быть такой конкретный? Он великий пастор, но он был удивлен, потому что никак не мог знать об этом все. Это были вещи, которые только в городе. Наши были там, то они сами видели. И то это отдельное помазание, когда это приходит.
Или другой помазанник, который я часто чувствую, когда я иду на конференции или приглашенный на какое-то помазание, как помазание апостола, просто, такое захватывающее помазание просто полностью. И разные такое помазание будет также в вашей жизни. Если вы делаете что-то. Поэтому я очень часто хочу побуждать вас что-то начинать заниматься чем-то в церкви. Потому что я хочу, чтобы... Это мое желание, я не эгоист. Потому что я получил это даром. Да, возможно, я заплатил какие-то цены за это, но вы можете это получить. Мне пришлось заработать за это. Мне пришлось очень много других вещей, потому что я ушел из церкви, где я получил возвращение, когда мне было только 6 месяцев веры. И у меня не было возможно даже приблизиться к пастору. Я никогда не видел его в таком расстоянии. Потому что она была церковь 50 тысяч тогда. Он всегда бил, я только по телевизору, крупнее его видел по телевизору. Короче, у меня не было такой возможности. И теперь, когда я приехал сюда, Бог мне говорит, я хочу тебя готовить в пустынях. И в пустыне Бог мне научил много вещей. И вы имеете эти возможности. И мне как не хочется просто, чтобы вы были, когда вы сами копаете, да, время тратите. Если бы я мог получить от своего пастора, мне не надо было копать, тратить время. Но вам не надо тоже копать сейчас. Давайте просто продолжим сверху. Допустим, кто-то видел меня сегодня, один проповедник, он из дома приехал, он африканец, он начал церковь, мне помогает им группу прославления строить. Он говорит, однажды я был у вас в церкви, ты да не было. Там один из твоих помощников ушел. Он говорит, пастор Сандрей, да? Говорит, точно как ты. Он говорит, это брат, он так разрушил всю Библию, он так, как это, он использовал слово на английском, разрушил, это значит, он разлагал всю Библию, он разложил все, он на полушке, он говорит. Он все на палочку, все разложил. Я смотрел, что он не просто разложил все на палочке, но самое главное, он все правильную интерпретацию дал. Каждому стиху. Как это может быть так конкретно, как его пастор? Точно. Я смотрю, а это вроде бы это не Sunday там сидит. Он говорит, я не знаю, что я тогда буду видеть, когда еще один какой, в следующий раз, может быть, другой будет там. Да, что там у тебя там крутится? И это должно быть так. Аминь. Мы можем быть разные внешне, мы можем быть разные в нашей эмоции и так далее, но сила должна быть той же самой. Аминь. Сила. Даже в домашней группе, ходить помазание. Как я хотелось бы, чтобы вы могли принять решение, что с этого дня я не хочу ничего делать без помазания. Даже если ты не успеваешь молиться в день, иногда я прихожу сюда, даже мне не хочется даже выйти на сцену. Это много обстоятельств. От многих обстоятельств зависит. Иногда я прихожу с большим помазанием, пока я в машине, или дома, или здесь. Но как только что я выхожу, мне помазание не то, допустим. Прославление не ту песню пели. Я реагирую на такие вещи, как ни странно. И это просто может убивать свое помазание. Господи, помилуй меня. Я же должен выйти на сцену сегодня, я прошу тебя. Я начинал смиренный, очень смиренный. Господь, пожалуйста, я тебя прошу, Иисус. Не пусти меня туда без помазания. Поэтому вы меня видите, я бывал разный, правда. Я бывал здесь очень спокойно иногда. Иногда на колени стою, иногда прыгаю. Это зависит от много, потому что я ищу лица Божьи. Я говорю, не пусти меня туда без помазания. Не пусти! Без помазания. Иногда есть демонические силы присутствуют. И я это чувствую на себе. Очень сильно чувствую. Особенно они приходят не за вас, но за мной. И я это знаю, что, о Боже. Они могут атаковать что угодно, аппаратуру или что-то. Но я это всегда чувствую. Допустим, прошлое воскресенье, я вам расскажу это. Когда эти американцы были. Я не должен проповедовать в это воскресенье. Это один из них должен проповедовать. Но я чувствовал, что что-то случилось. Вначале мы заходили в зал. Когда до того, как мы пришли, все было нормально. Потому что я зашел, я увидел, что помазание было очень возгоревшее. Но как только что мы пришли, я пришел, еще было хорошо. Наши американцы пришли, и я тоже пришел. Мы стали, и что-то случилось. И я знал, что люди не знают это, но атмосфера менялась. И у меня не было этого очень много раньше. Помазание, различные духов. И я знал, что демонические сейчас присутствуют в зале. И может быть не в зале, но
Тут дьявол сейчас атакует. Поэтому я вышел. Это было четверг. Да, четверг. В это время я думал, что, может быть, поймут, группа прославления поймет и начнет иногда. Поэтому надо, чтобы группа прославления была духовная. Ты просто должен знать, когда что-то нечистое. Я думал, что, может быть, они остановят и нас поведут молитву. Никто не понял. That's when it's useful. Я вышел. Я говорю, давайте в 8 сазару будем молиться сильно. Вы помните меня? И я знал это, то, что я делал. Я же сидел там, а они сидели здесь. Оказывается, Бог показал после нашей молитвы что-то этой женщине. Она потом рассказала, что там же рассказала, что когда вы начали молиться, после несколько молитв, что она видела темные птицы, большие птицы такие, над зданием, сидели над зданием. Бог показал ей над зданием нашим кинотеатре в Ленинграде. Большие птицы, черные птицы. Вот такие. Они покрывали это помещение. А потом, когда мы начали сильно молиться, они поднялись и вылетали. И в это время Бог повернул ее лицо, и она видела 3 ангела, большие ангелы, вошли и стояли с мечами, сторожи. Аллилуйя! Может быть, люди бы ничего не почувствовали, но люди бы уходили бы тяжелыми чувствами, люди бы уходили бы, но мы поломали эту ситуацию, мы меняли ситуацию. Аллилуйя. То же самое, это помазание Духа Святого тебя дает знать. Аллилуйя. И то же самое в прошлое воскресенье, наша сестра должна была делать, как обычно, пожертвование, объявление. И я чувствую помазание какое-то было присутствие, помазание какое-то. Я говорю, о, Господь, что-то другое. Бог, я знал, что Бог опять что-то делает. И прославление тут, они очень поздно реагировали на это. После первой песни, Бог ответил, что они вошли поклонение, но они не поняли. Я говорю, люди не поняли. Бог, как мне это делать? Но я не мог двигаться отсюда, потому что я должен конкретно слушать, что Бог ответил, что мы делали дальше. Но я стоял, я молился, Господь, дай им знать. И им надо было петь правильную песню. Они начали вторую песню, это не было поклонение, это было прославление опять. Я говорю, проще. Дай им знать, дай кому-то подскажи Давиду. И они не чувствовали, они продолжали прославлять. Я знал, что Бог хочет что-то делать, но люди не понимают. Но я стоял. Я не подошел, потому что иногда, когда я подхожу, до того, как я дойду туда, я уже потеряю это самое, а я не хотел потерять это присутствие. Но после этой второй песни что-то случилось. И они перешли в поклонение. И пели правильную песню. Поэтому нужно просто быть помазанным. Если бы это не было por помазание, если бы они могут не знать, что произошло, но они сделали правильно, короче. Они пели именно правильную песню. Святой Дух. И мы не могли делать пожертвование. Мы не могли делать объявление до конца служения. Мы не могли, потому что это помазание, они поняли это, и мне так было радостно, что они вошли. Я знал, что Бог что-то сделал, я прибежал на сцену. Я начал служить, и кто был на утреннее служение вчера? Это было чудесно. Видео есть, по-моему. Это просто получилось отлично, потому что люди двигались помазанием Духом Святым. И это очень важно. Поэтому не стоит ничего делать без помазания Духа Святого. Это то, что дает эффект. Это то, что дает действие. Это то, что производит различия, короче. Помазание Духа Святого. Кто-то говорит, я помню, я проповедовал подобную проповедь в Львове. Но это была проповедь в Львове, а здесь учение. Но там они говорят, у нас церковь не может расти, потому что у нас католиков здесь много, религия. Как будто у нас здесь нету православия. Кто-то будет жаловаться на физические вещи. Они не физические дела, дорогие мои. Дела духовные. Помазание может разбить любую почву. Помазание сделать дорогу там, где нет дороги. Помазание Духа Святого. Она все может покорить. Если ты делаешь даже аудиослужение или видеослужение, без помазания Духа Святого. Допустим, если у тебя нет помазания, все делаешь, но ничего не получается. Все подключено.
Все только буду жаловаться на тебя, что ты не идешь, что ты не идешь, что ты не идешь. Ты не знаешь, что делать, но я не понимаю. Помазание Духа Святого. Теперь вы уже поняли, я вам сказал, что если вы в этой церкви, есть общее помазание, которое покрывает вас. И вы можете ходить в моем помазании. Вы даже ходите туда, там уже. Но и я, и вы, мы все должны обновлять наше помазание. Видите, что было сказано Тимофею. Он говорит, что не забудь возгореть или что-то подобное. Возгревать тот дар, который был вложен в тебя через возложение рук. То есть уже этот дар есть. Но что значит возгревать? Потому что она может стать сухим, теплым там. Помазание есть, ну. Поэтому каким образом мы можем обновлять, подкреплять или возгревать помазание? Пишите быстренько. Или слушайте, может быть, потом послушайте слово. Через молитву, прежде всего. Что такое молитва? Молитва — это то, что это общение с Богом. Это то, что держит тебя в присутствии Духа Святого. То есть тем больше время ты проходишь в Его присутствии, тем больше ты становишься похожим на Него. Молитва. В автобусе, на улице, не важно, но держи связь с небом. Второе. Тем больше ты молишься, конечно, тем больше ты получаешь Божье славы на тебе. Второе, через Слово. Тем больше ты пробиваешь в Слове тоже. Тем больше помазано. Через святую жизнь, святой образ жизни. Но я вам скажу, если ты даже будешь молиться с утра до вечера, и читать Слово с утра до вечера, а потом вечером ты идешь как Самсон к проститутке, то забудь об этом помазании. Потому что ты накопляешь, а потом надо дырка. Вся вода полила. Это значит, ты сам колот твое это самое. Ты прокаливаешь. А потом наполняешь. И святой жизни, это очень важно. Надо жить свято. Надо жить правильно. Четвертое. Через пост. Когда вы постите, тогда плоть смиряется, и дух ваш возгорается. Пост. Конечно, это пост и молитва, конечно. И пятое. Это то, что люди, на которые люди не очень обращают внимание. Очень интересно. Отзывчивость Духу Святому. Как бы правильно чувствительность Духу Святому. Правильно реагировать. Нужное время. Как только что он вам говорит, делаешь малое что-то, доверься ему. Но если ты такой, который постоянно боишься ошибаться, даже если ты помазанный, ты не сможешь высвобождать это помазание. Поэтому чувствительность Духу Святому очень важно. Как она важна. Допустим, когда я вам скажу, когда Бог начал меня использовать дар слова знания, да? Однажды я закрыл глаза, мы были на политехническом институте. И мы просто, я видел два глаза, человеческие глаза. И там что-то, они мигают так. Что-то неправильно там. Чьи эти глаза интересные, я не знаю, чьи глаза. Мигают. Но я понимаю, что, я говорю, что со мной? Может что-то со мной, с моим глазом. Я открыл глаза. Ничего. Но я закрыл опять. Я вижу эти глаза, два глаза, смотрю на меня. Мигает, что-то, особенно лево, или право или лево, я не помню. Что-то неправильно, что-то как будто белая стрелка там. Что-то там. Я говорю, хорошо, что поделать? Давайте я порискну, скажу что-то. И я говорю, у кого-то здесь болит. Для риск, я не знал. Если ты не будешь быть ответственным к Духу Святому, ты не можешь быть исполненным. Если я говорю, я не знаю, что это такое, это, наверное, у меня глаза, зрение падает, наверное, что у меня. И у кого-то из вас, зрение, плохое зрение, особенно левый глаз. Кто это? Никто не понимает. О, все, я буду питься сейчас на себе. Сейчас пойдет это самое, все мокрый стану. Что там? Кто из вас? Никто не говорил, все, я уже все, спортил всю репутацию. Я бы спокойненько проповедовал себя, а не буду
Но, когда я третий раз сказал, одна женщина вышла, это Вера Кассиева. Она вышла, говорит, я на украинском какой-то что-то говорю, на украинском языке. И что у нее на работе какой-то. Хорошо. Забудьте, и на воскресенье, это была суббота, технически, на воскресенье мы поехали в Кига, она свидетельствовала, что она еще это была первая у меня была такое. Тут она, наверное, помнит еще. Слава Богу, это была первая. А потом Бог по-разному делает, слово знание Бог может вам дать по-разному. Иногда это просто слово, как будто ты слышишь какое-то, допустим, Галина болеет 40 лет, бесплодие, допустим. Или что-то подобное. Я не знаю, почему я это говорю. Но Бог уже исцелит ее сейчас. Ребенка, понимаешь, я слушаю это, я мальчик. И я просто это говорю. Я говорю, ты можешь это не слушать второй раз. Иногда ты слушаешь второй раз. А иногда Бог просто дает, переносит боли этого человека на тебе. И ты начинаешь чувствовать, как будто у тебя что-то болит, когда у тебя ничего никогда там не болит. Что это такое? Ты должен реагировать. Если ты говоришь, это, наверное, я устал, заболел. Ты должен научиться реагировать на Духа Святого. Аминь. И это тоже таким образом надо возгорать своего помазания. Потому что если Дух Святой постоянно тебе говорит 2-3 раза, и ты молчишь, я глупый, я не знаю, если это я, или это Бог, или это дьявол. Он больше тебя не будет говорить, он тебя не беспокоит. Он ищет другого человека. Короче, быстренько, давайте закончим. Хорошо, все. Я в следующий раз продолжим. Мы не закончим с вами, это точно. Давайте станем, уже 9 часов. Даже не точно 9, уже 9:30 даже. Давайте станем, все. Я сдаюсь. Но вы поняли, да, о чем мы говорили сегодня? Помазание Духа Святого! Помазание Духа Святого! Помазание Духа Святого! Подними свои руки и говори, Господь, я должен быть помазанным! Я должен быть помазанным! Я должен быть помазанным! О, Иисус, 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 Иисус! О, Иисус! О, Иисус! Увеличивай это помазание! Увеличивай это помазание! Увеличивай помазание! Какое бы тебе ни было служение, тебе надо помазание! Тебе надо помазание! Многие из вас слышали то, что я уже сказал, что Господь или ты даст, или не даст. Или я вообще не буду служителем. Это было мое слово отчаяние. Но у тебя нет выхода. Ты не можешь выбрать или не быть служителем, или быть служителем. Ты должен, ты призван быть служителем. Но слова заключаются в другом. Бог не любит людей, которые дают нет за ответ. Бог любит людей, которые говорят, дай мне, или я умру. Как Иаков. Я должен нести твое помазание. Я должен ходить в твоей силе. Я должен ходить в твоем помазании. Что, слово, да? А давайте послушаем слово. Господь дал мне такое слово. Оно в стихотворной форме. «Пускай услышит весь народ, что дом мой, он во мне стоит. Идите в чистоте моей, смиритесь с волею моей. Лишь я хочу вас вести в путь. Хочу вам помазание дать. Пусть каждый станет в путь Христа, и там раскроет мне сердца. Пусть тьма из сердца изойдет. Так говорит вам ваш Господь. Оставьте мир и все дела, в путь соберитесь навсегда. Ибо ты к вечности идешь, и в сердце ты моем живешь. Ты хочешь духа моего, так с волею моей смирись. Смирись и с сердцем принимай, тогда откроется тебе. И в слове много пребывай, ибо в нем истина навек. Иди моим путем. Тебе я говорю, мой друг,
Иди, смирись скорее со мной, и Дух пребудет на тебе. Аллилуйя. Аллилуйя. Дух пребудет на вас, смиритесь. Слава живому Богу. Аллилуйя. И будьте благословлены. Аллилуйя.